Привет всем. Да. Ладно, посмотрю. Посмотрю потом. Всем здравствуйте и доброе утро. Это мое видео по прохождению новой игры, ну, точнее старой. Кто ее проходил, ностальгирует в полной программе. Это игра Valiant Hearts Grand. Новая игра. Да. В этом игре данные сохраняются автоматически на определенный этап. Не включайте систему, когда экран нужно. Источник вдохновения для автора событий, которые 1 августа 1914 года. Всем приятного просмотра. После убийства Франца Фердинанда, наследника австро-венгерского престола, Германия объявила войну России. Союзная ей Франция также готовится к боям. Спустя несколько часов после объявления всеобщей мобилизации живущих во Франции немцев просят покинуть страну. Среди них был и Карл. У Карла будет самая непредсказуемая судьба. Я не знаю, как он закончится. Печально, конечно, это. Так, начинается прохождение игры. Через пару дней после высылки Карла войне показалось мало, и она забрала Эмиля. С тяжелым сердцем Эмиль покинул ферму и отправился в Сен-Миэль. Как и многие другие, он мог только гадать, что ждет его впереди. 13 августа 2014 года. Объявление войны. 28 июня 1914 года в Сараево был убит наследник австро-венгерского престола эрцгерцог Франц Фердинанд. Действия нескольких держав связаны с цепочкой дипломатических и военных соглашений, привели Европу к вооруженному конфликту, который после подключения к нему колоний приобрел глобальный масштаб. 1 августа Германия объявила войну России, 3 августа Франция, 4 августа Германия объявила войну Британии, 11 и 12 августа Франция и Британия заявили о том, что находятся в состоянии войны с Австро-Венгрией. Это будет тяжелый судьба. Ничего не надо. Подготовка. Может взять.
выпущенными. Браво, барон! Дальше. Бежим. Ну, бегим. Ардабу! Давайте прочитаем. Формирование армии. Большинство участников войны набирали служил в Германии возраст солдат составляет 45 лет. Призыв начинался с 20. Срок службы составлял 20 года. Во Франции воины обязаны читать мужчин в возрасте 20 и 48 лет. Служба длилась 3 года, российская армия набирала из 20-летних, 21-летних сотрудников, они служили 3 года, оставались от 43 лет. В годы войны призыву принадлежали все военнообязанные мужчины в Англии. В 2014 году имелась лишь небольшая профессиональная армия до 1916 года. Войска формировались добровольцы, лишь затем на службу стали призывать мужчин от 1840 года. Bonsoir! On te couvre la femme! Моя дорогая Мари, мы все ближе к Парижу. Странно, но обстановка тут очень веселая. Надеюсь, с урожаем все хорошо. Соседи помогут его собрать. Они очень добрые и отзывчивые люди. Напишу, как только получу назначение. Поцелуй за меня внука. На вокзале в Париже, пытаясь попасть к своему полку на платформу 21, Эмиль встретит того, с кем будет сражаться бок о бок. Человека, который станет его лучшим другом. Allez, calme-toi! Allez, toi, dégage! Allez, bon, le clou! Arrête-toi! Ah. Dis-moi, elle pas baptisé. Regardez-moi que ça aille. Объявление войны 28 июня. Ну, можете сами прочитать, на паузу поставить, если вам желательно. Фу, еще вы желательно. Reste-là, vieux grand! Voilà, Давай дальше. Железные дороги. Важнейшая роль переброски войск на передовую и их снабжение играли железные дороги. Уже в августе 1914 года британцы направили к линии фронта инженерные войска для прокладки новых маршрутов в Германии, которая заранее готовилась к войне. Железные дороги находились в превосходном состоянии и охватывали все важные направления. Франция также обладала хорошо развитой железнодорожной сетью. Переброска войск на границе началась уже в день объявления войны и завершилась менее чем за 2,5 дня, несмотря на обширность территории мобилизации и также пошел успешно. Thank you very much. I'm ready. Where are you from? Will you listen? Well, hey, good luck, my friend.
21 августа 1914 года. Полк Эмиля был направлен в бой против 71-й германской дивизии барона фон Дорфа. Первоначальный восторг быстро сменился неизбежным страхом перед первым боем. Здорово. Abendschalten. Ой-ой. Весь полк положили, да. Мадемуазель Шайон. Рядовой из 150-го пехотного полка Эмиль Шайон 21 августа был ранен противником и после этого захвачен в плен. Надеемся, он скоро сообщит вам о себе.